Якщо вы можете изменить себе свой свои думки, то таким чином вы можете и на свет и влипывать на него. Поэтому вооружайтесь скорее вместе с нами самыми прогрессивными технологиями и секретами успешных людей. Сегодня для вас спевает, танцует и працюєте. Остя на красуня, модель, співачка и просто разумная цибелявка Лавика. О, ну и все знающие мистер Сани, который будет рассказывать невероятные новости, о которых вы никогда еще не слышал. Я слышали. зараз за Соромлюс, Досиджаромайдер. Поэтому продолжаем сейчас. Сейчас наши стартап-шоу с Наскафе 3 в одном. Стартуем! Он! Сегодня в эфире Facebook впредь обещает наказывать за некорректные посты. Александр Чабан, наш гид, будет рассказывать, как можно за какую то пару долларов полностью мандровать и гастролировать всю планету и Земля. Ну что ж, а теперь самое главное о призах. Внимательно смотрите эфир, потому что в конце мы обязательно озвучим вопрос викторины. И тот, кто правильно ответит, получит от нас... Вот Поцелунок, эту... эти... поветренные ведлавики, правда ж? Да, и вместе с ним вот эту чашку супер-мега красивую, которая будет заряжать на весь день. И недельный а запас кава, кава кофе. Кава, кава, запас кавы. Вот же дивите нас протягом 4 я и обязательно отвечаете на вопросы. Таким образом вы сможете забрать всю купу подарочков вместе с собой. Без меня, пожалуйста, я только целую. Слушай, я тебя никуда не отдаю. Тож я пропоную переходити до фактів цього дня. Я сьогодні гортав наш щоденник і взагалі календар, і знайшов там цікаву дату. А саме 1874 рік. Саме в цей день чотири художники, а саме французькі, зібралися разом. А це серед них Ой, Моне Ренуар Сезан та Деган. І на бульварі Капуцинів зробили свою першу виставку. Як відомо, ми вас знайомимо не тільки з відомими і цікавими і новими головне стартапами, але і з такими старими, як я. О, зачем чим ти так? И не, себе. ну деле, эти хлопцы починала, когда я еще был совсем, там, не знаю, у школу ходил. В таком случае стоит рассказать, как-то два студента Стэнфордского университета. Серега время... Брин, мабуть. Может... Серега Брин и Ларри Пейдж а -а -а. во время а, диссертационного исследования решили начать работу над небольшой такой поисковой системой. А, ребята придумали уникальную вещь. Они сделали так, а, что система отбирала результаты поиска исключительно вот через обратные ссылки. То есть. Угу. Друзі, таким образом появился на світ Google. Я хочу сказати на це, на той часточніше, це було дійсно перегортання вашого досвіду, тому да. що було більше 20 пошуковиків, і всі використовували їх, і вони видавали кучу реклами. Вони були не Неудобним. Okay. Якщо казати про Google, то вони постійно зараз суперничують із Apple. І а, якщо там дивитися усілякі досвіди, а точніше ха -ха, дослідження, то можна сказати, що то на першому місці Apple, то на першому місці Google. Google. І вони постійно зараз Це стикаються більше. і таке інше. І поки ви науглилися, я пропоную все ж таки використовувати за призначенням цей пошуковик, вбивайте Янгол-Інвестор. мы решили поинтересоваться, что думают по поводу этого словосочетания романтического, на мой взгляд. Ну, вообще мы знаем о себе в взагалі, может думать о Божьей. Это существует, так, справедливо, такие понятия, да, термин «ангел-инвестор». Я таких мужчин уминаю, потому что они хотят дарить дорогие подарки и хотят очень многого. Очень похоже на правду. Я вам розкажу анекдот. Хочете про те, що такий ангел-інвестор? Зустрілися два однокласника, і один каже, чим ти займаєшся? І каже, я в мене ларек. а що продаєш? Ну там пиво, тютюн, а ти? А я що бізнесом? І що продаєш? Ну, продав машину, продаю квартиру. Ангел-інвестор інвестор це потап. <laughs> да. Это человек, который вкладывает свой капитал в стартапы в их в начальном производстве. То есть, по сути, если вы даже и провалитесь, то ангел инвестор вас поддержит вначале. Я очень бы хотела, чтобы ангел инвесторы остались ангелами инвесторами, а не потерпевшими. Это, наверное, такой самый правильный инвестор. Инвестор или бизнес-ангел – это частный инвестор, вкладывающий деньги в стартапы на этапе создания в обмен на возврат в возложенную долю капитала. Я зрозумів. Тобто наши батьки – это наикращие инвесторы, янголы инвесторы. Они вкладываются, они народжают детей, потом они вкладываются в навчання, потом у университет, еще, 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 у машину, у квартиру. А потом будут вымогать как раз от детачок, чтобы хотя бы на пенсии они помогали. Правда ж? Правда життя? И дальше вы узнаете. Как подорожевать за одну лишь стипендию. Где найти дешевые билеты на самолет, а также отели. Наш гость Александр Чабан будет рассказывать, как мандровать по свету и заощадывать животы гроши. Встречаемся незамедлительно в 3.30 здесь же на один. Yes!